Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания для вас. Дорогие зрители, гости канала, не забывайте подписываться, нажимайте на колокольчик и получайте уведомления о новых видео. Огромное спасибо заранее за ваши лайки, за ваши хорошие добрые комментарии. Мои дорогие, кто делает донаты, земной вам поклон. Огромное спасибо, и знайте, что всегда прошу высшей силы за вас, чтобы вам послали в 1000, в миллион раз больше, чем вы помогаете мне, моему каналу. И еще раз огромное спасибо. Тема сегодняшнего гадания звучит так. Картина вашего будущего на песке. Кому эта тема интересна, пожалуйста, всех приглашаю на мое гадание. Посмотрите на песочек, подумайте о своем будущем, о своих мечтах, планах, надеждах и мечтах. Мысленно, либо вслух задайте такой вопрос. Какую картину будущего, моего будущего, покажет мне песочек? Надеюсь, вы настроились. Я убираю Назар. Прошу высшей силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую нужную, самую важную и самую полезную информацию. Давайте же посмотрим, что песочек увидит, покажет вам о вашем будущем. Какие картинки нам тут даны. Так, интересно, интересно. Ну, я начну снизу вверх и скажу так, что я вижу тут и прошлое. Здесь не только будущее ваше вышло, но и вышло прошлое. Прошлое сложное, прошлое тяжелое, прошлое, в котором очень много вопросов. И эти вопросы до сих пор вас смущают, переживают, да, и вы о них думаете. Здесь два человека, которые врозь. Вот оно ваше сердце, но сердце покуцанное, побитое, и оно кусочком, понимаете, просто кусочком. Я вижу, что за вашим любимым человеком стоит кто-то, кто, видите, вот, да, человек, манипулятор, махинатор, да, как это правильно, Карабас-Барабас, да, который, видите, одной рукой вот держит за голову вашего любимого человека. То есть кто-то управлял, он был под чьим-то видением, да, под чьим-то управлением. И вот именно этот третий разрушил ваши отношения. Если у вас до сих пор есть вопрос, что случилось, почему мы разошлись, почему любовь не случилась, знайте, что вмешалось третье лицо, причем такое, знаете, очень активное, агрессивное и, глупое, да, как сказать. Человек, который специально вмешался, специально вас развел, причем тут колоссальные усилия были приложены к тому, чтобы вас развести, к тому, чтобы вы не остались вместе. Понимаете, это могла быть соперница, это могла быть бывшая, например, и могла быть также и мама, бабушка, вот, да, женщина, которая властная, которая, не пожелала вас видеть рядом с вашим человеком. То есть здесь момент именно описан того, что вас развели. Здесь могла быть и магия применена, понимаете? Видите, как рукой за голову держит, да, за затылок и поворачивает голову в нужном направлении. Вот этот момент очень четко показал песок. Так что, мои милые, не мучайтесь, не переживайте. Знайте, что вы ни в чем не виноваты. Ваш человек виноват в том, что он немножечко слабохарактерный. Но, тем не менее, вот эта фигура, она самая доминантная вышла. Да? Все равно бы это случилось, все равно бы это произошло. Эти отношения, они были даны для опыта, для того, чтобы вы прошли определенные испытания, для того, чтобы вы набрались определенного опыта, понимания, восприятия, правильного восприятия. В этих отношениях, понимаете, было все, как и плюсы, так и минусы. И отношения такие, знаете, с перцем были, да? Они не только приносили любовь и радость, но и также мучили вас. Вы разные, вы с этим человеком абсолютно разные. Счастливый брак, хорошие крепкие отношения, может быть, там 5% я могу дать, потому что вы то ли очень упрямые оба, то есть у вас есть очень много черт, которые вас разъединяли, и была одна, которая вас объединяла. Либо это упрямство, либо это какой-то, не знаю, юношеский максимализм, как это правильно назвать. То есть
Вы ругались не из-за того, что у вас были проблемы, а из-за того, что у вас было противостояние между друг другом, да, какая-то бесконечная притирка была. И кто бы из вас не шел на уступки, другой все равно, ну, клевал достаточно больно. Вот плюс еще вот этот Карабас-Барабас, да, который все это контролировал и подводил к этой ситуации. Не думайте о прошлом, понимайте, что этого человека все равно рано или поздно вам бы пришлось отпустить. Просто поблагодарите его как кармического учителя и отпустите. Примите оттуда именно знания и уроки, которые вам были даны. О том, что нельзя слепо с собой жертвовать. И любовь все-таки это не война, а это больше умение договориться и умение друг другу вовремя подать руку, да, и выбросить белый флаг. Так что, ну, я думаю, что вы научились. Вот эти отношения, они были тренировочные. И даже если сейчас вы находитесь в этих же самых отношениях, которые, ну, третьи лица, скажем так, разбавляют, знаете, что все равно придет конец. Ваше сердце уж слишком сильно побилось, и ну, понимаете, вытек, весь эликсир любви, он уже практически вытек. Вас объединяют, может быть, даже какие-то общие проблемы сейчас, да, на самом деле. Ребенок может быть у вас общий, может быть, даже два. Но вот смотрите, видите, вот либо один ребенок, либо вот два ребенка, да, и все равно даже эти обстоятельства не могут удержать вас вместе в паре в отношениях. Мои дорогие, я вижу, что вы как кошка с собакой, причем вы как собачка идете, видите, с вашей стороны собачка, а с его стороны кошка. То есть вы слишком преданная, слишком открытая, слишком верная, а он такой, знаете, ушлый паренек, скажем так, да, ну, либо грамотные. Еще раз говорю, вот эта ситуация может быть, опять же таки, управление, да? Третий человек вмешивается, третий человек управляет. Я скажу вам так, что вы у меня на правильном пути. Знаете, вот все аспекты вашей жизни, все особенно минусовые аспекты, они были даны не просто так и не случайно. Во-первых, они вам по плечу. Что бы ни происходило, я понимаю, могут быть и вообще страшные, и фатальные ситуации, но тем не менее, это все было вам по плечу. И с другой стороны, вы закрывали какие-то свои кармические долги, какие-то кармические отработки проходили. Наконец-таки вы выходите на финишную прямую. У вас сейчас этап именно финишной прямой. То есть вот эта зона прошлого. Да? Здесь от сих до сих у нас зона настоящего будущего, да? И зона вообще более высших сил, венец. У вас в венце идет звезда. И звезда, и ангел, голубь, ангел, да, который исполняет вашу мечту, ваше желание. То есть это по воле высших сил случится. А в настоящем будущем, в настоящем ближайшем будущем, извините, у вас идет любовь и встреча с сильным человеком, сильным, мощным человеком. Человеком свободным от каких-то третьих лиц, вернее, как бы вмешательства третьих лиц на свою жизнь, судьбу. И человек, который, он, во-первых, с крестом идет. Видите, крест, но крест неровный, крест смещен в сторону человека. То есть человек и так крупнее идет, да, видите, вот даже по фигурам можно посмотреть, человек очень крупный. Вы поменьше, потоньше, а человек покрупнее. Этот человек, это ваше будущее, ваше настоящее, ваше будущее. Если вы в ближайший, вот я не знаю, там месяц с кем-то познакомились, начали встречаться, общаться, знаете, что это человек ваш, либо вы с кем-то, ну, встречаетесь, живете вместе, там, собираетесь в брак, это человек ваш. И это человек, который, ну, дан вам в дар, дан вам в благодарность, дан вам для того, чтобы вас по жизни вести, сдавать с вас, как говорится, с пылинки, любить вас, холить, лелеять, баловать. Для этих целей дан вам этот человек. Этот человек хороший, будет любить вас. Этот человек, он отличается тем, что у него может быть крепкое здоровье, может быть плотное телосложение, может быть он очень сильный по жизни, такой, знаете, сильный борец, мужчина. В любом случае он вынесет все ваши беды и проблемы сам. Да, он не будет вас перегружать, он не будет вас заставлять что-то делать, да, вам не придется быть золушкой рядом с этим мужчиной, а вы будете принцессой. Что касается вас, я вижу, что вы уже пытаетесь в себе соединить несоединимое для вас, да, потому что вы не умеете любить себя и заботиться о себе, а при этом вы не умеете
дозировать свою любовь. То есть если вы любите, то всем сердцем. Если вы за кого-то душой болеете, то вы готовы эту душу человеку просто отдать, даже если человека не очень хорошо знаете. То есть, понимаете, как-то в полсилы вы не умеете. Но жизнь всегда ставит вас в такую позицию и учит вас тому, что нужно все-таки быть немножечко помудрее, что ли, да, посмекалистей. Не дарить себя без остатка. Даже самому дорогому, близкому человеку не стоит это делать. Да? Потому что, как ни крути, какая бы жизнь ни была, все равно мы у себя одни. Да? И нельзя слепо себя кому-то давать, одарить или в рабство, да, кому-то передавать себя, да, потому что часто вот наши женщины грешат тем, что передают себя просто в рабство тем мужчинам, которые берут нас в мужья. Как это у нас испокон веков повелось, и до сих пор все боремся с этой проблемой, все пытаемся этот сбой убрать из генетического кода. Да. Вот и у вас эта ситуация. Вы идете, да? У вас еще осталось 2 метаморфозы, которые вам нужно пройти. То есть кто-то быстрее пройдет, кто-то подольше, но тем не менее. Здесь первое — это любовь к себе, прям такая, знаете, прям до умопомрачения, до слез. Вот так вы должны научиться любить себя. И вторая — это стремление к своей реализации. Да? Не то, что я там должна прежде всего там все настирать, борщи наварить, детей уложить, а мужа удовлетворить, а потом уже заниматься собой, своими делами. А наоборот, я женщина, я человек, я занимаюсь собой, своей реализацией, потом уже у меня идет моя домашняя работа. Да? Вот как мужчины работают, да, они же на первом месте идет их работа, а потом уже там дом, семья. Вот и вы тоже должны прийти к такому состоянию. И я вижу, что да, вот эти 2 метаморфозы, они произойдут. Одну вы прямо сейчас переживаете, по одной вы становитесь краше. То есть вы уже научились себя видеть красивой, умной, сообразительной, не стесняться, не переживать, не закрываться. Вы уже либо сейчас уже обучились этому искусству, либо в процессе. Но у вас эта метаморфоза, она уже практически закончена. Плюс 2 у вас впереди. И вот вы прекрасная дева, которая встречает свою любовь, которая становится женой, которая получает все, что заслужила, все, что выстрадала. Да? Каждая слезинка ваша будет оплачена, мои дорогие. Вот этот момент мне очень нравится, очень. Знаете, момент справедливости, именно вселенской справедливости, но не с точки зрения высших сил, а с точки зрения людей, да? Потому что их справедливость немножечко отличается от человеческой. Вот вы получите именно по заслугам, так как и должно быть, да? Так как и предписано. В любом случае, ваш брак, он будет либо венчанный, либо благословленный, но, видите, высшие силы сопутствуют. Вас в будущем ждет, счастье, тут ничего не скажешь другого, счастья, крепкая семья, хорошие добрые отношения. Будут сбываться ваши мечты, реализация ваша пойдет, понимаете? Вы реализуетесь как специалист, как, не знаю, мастер-художник, чем вы занимаетесь, вы реализуете свои таланты. Вот что идет. Мужчина-поддержка, мужчина такой монолитный, на него можно опереться, с ним можно и согреться, и что хотите будет для вас сделать. Но у мужчины есть одна черта, он путешественник, он любит путешествия, и он будет вас либо с собой приглашать все время, либо, если он будет уезжать сам, вы будете переживать. Поэтому здесь, конечно, нужно вам, если не любите слишком сильно активно жить, то что-то придумать с этим, да, потому что такой момент я тоже вижу. Вот, и всегда должны понимать, что мужчина у вас завидный жених. Вот. И будут всегда находиться дамочки, которые будут пытаться к нему приблизиться. Он, конечно, верный, он замечательный, но, знаете, в жизни все бывает, да. Бывают такие, что, не знаю, там в форточку залезут, в кровать впрыгнут. Так что будьте в этом плане начеку. Мужчину не кошмарьте ревностью, но понимайте, что есть такие представительницы нашего пола, которые на все готовы, лишь бы достичь желаемого. Вот, будьте в этом плане аккуратны. То есть особо мужчину своего далеко надолго одного не отпускайте. Вот такой момент. На этом песочке я увидела, что все будет хорошо, что все будет оплачено, все ваши дерзания, сомнения, переживания и невзгоды, все это к вам придет хорошей, доброй монеточкой и счастьем. Мои дорогие, на этом гадание мое закончено. Спасибо за внимание. Всем пока-пока.